И хотелось, да, честно говоря, пустить руки, все бросить и сказать: "Идите нахуй, не хочу ничего делать". Сервер подвис, и всех просто выкинуло, и большинство людей просто умерло. Мы решили, что проще изолироваться. Кто не знает, никто не говорит, никто не обсуждает. Сижу в своей закрытой компании, и все. Здравствуйте, Хомка. Приятно вас видеть у нас здесь в студии. Вот давайте начнем с того, что вот как бы вы рассказали о себе, если бы вот человек перед вами вообще ничего бы о вас не знал. Вот первое, что вам приходит в голову. Да, на самом-то деле ничего сверхъестественного. Технический администратор сервера. У вас ник Хомка 228. Можете рассказать, как вы его придумали? Да, это было давно достаточно. Я тогда еще играл на пиратке, и мне тогда нужен был аккаунт со скином, вот, и я тогда просто шарился по сайтам еще в самые древние времена и нашел там никнейм Хомка, но он был вначале через H, потом я Мгм. приобрел себе лицензию, поменял себе на X, как бы чтобы просто хомка читалось. Но так как хомок было в мое время слишком много, я решил каких-то цифр добавить. Вот. И тогда, возвращаясь по улице, я увидел на баннере рекламном просто сочетание цифр 2280. Ну, я просто соединил все вместе, и все, как бы, и вот он, мой текущий никнейм. Какие у вас интересы вообще в целом в детстве были? Я любил всегда заниматься всякой разной штукой, связанной с компьютерами. У меня практически с самого раннего детства он был. Большую часть времени я проводил в нем. Сначала просто игрался, а потом познакомился как раз-таки с программированием. Это еще во времена школы было, где-то в классе, наверное, шестом. Тогда как раз-таки начал там то в одной игре что-то делать, то в другой, то в третьей, то в пятой, то в десятой. И в итоге Мгм. так оно и вылилось в мою жизнь. Ну а Мгм. так еще из любимого это была езда на велосипеде. Она и сейчас есть, просто времени на все это нет. Кем бы вы хотели стать в детстве? О чем мечтали? У меня, по-моему, не было прям такого желания. Точнее, я, наверное, не знал, кем я хочу стать. Сначала были разговоры с родителями относительно медицины, но я Мгм. понимал, что это не мое, и все-таки я больше погружен именно в цифровую штуку. В каком-то классе, наверное, в классе девятом я такой: не, я хочу быть программистом, заниматься этой штукой, мне это супер нравится. Я могу там сутками напролет сидеть, заниматься всей этой движухой. Ну, получается, в подростковом возрасте вам нравились компьютеры, программирование, вы интересовали. А в целом, как вы учились в школе, в университете? У вас были какие-то проблемы? В школе я учился достаточно хорошо. У меня по итогам школы средний балл по всем оценкам 4,8 был. В принципе, не было никаких проблем. Плюс еще родители заставляли как бы в какой-то степени учиться, проверяли и домашние задания, там и оценки смотрели, что куда, вот. И пиздов время отдавали. Вот. Но потом, когда я пошел в универ, я немножко расслабился, я просто понял, что есть какие-то Мгм. приоритетные, допустим, вещи, на которые стоит уделить внимание, а на какие-то вообще не стоит. Допустим, у меня было, скажем так, всегда очень тяжело именно с гуманитарными науками, а-ля Мгм. литература, история, обществознание, вот все вот эти вещи, философия. Поэтому я их вообще никак не любил, не переваривал. Мне приходилось постоянно просто зазубривать кучу материала и как-то выезжать. В универе я так, посредственно учился. Технические предметы я хорошо сдавал, все остальное так. Какое у вас вот сейчас хобби, помимо программирования, помимо работы с сервера? В последнее время занимаюсь готовкой. Люблю дома что-нибудь поготовить у себя, поэкспериментировать, потому что раньше как бы я жил с родителями, была общая кухня, и я как-то, ну, так с осторожностью ко всему к этому подходил. Мне, конечно, там рассказывали родители где чё куда, но как-то не было возможности, плюс не было денег, и как-то, ну, портить общий продукт не хотелось, а сейчас я себе это могу Мгм. позволить, вот. Поэтому, наверное, это единственный момент, которым я сейчас занимаюсь. А так, в основном, у меня работа, в принципе, занимает, наверное, 90% моего времени. Вот. А есть блюда, которые вам прям нравится готовить? Из того, что можно просто быстро и вкусно приготовить, это какая-нибудь, наверное, шаурма. Самое простое и банальное. Тогда в целом, что вы любите смотреть в интернете в свободное время? На ютубчике зависать, посматривать всякие разные видосики относительно каких-нибудь технологий.
чего-нибудь новое М. повыходило. Может быть, какой-нибудь там, я не знаю, по играм посмотреть контент а-ля вот PS Мажор идет. Вот могу посмотреть какие-то каналы. На самом-то деле, что в рекомендации попадется и что меня Мгм. заинтересует, я прям целенаправленный контент не ищу. А стримеров смотрите, например, нарезки с ними? Нет, я стримеров вообще практически не смотрю, нарезки, тем более, как по мне, это, я не знаю, у меня просто высосет мое время, и я с этого как бы ничего не получу абсолютно. Вот, то бишь, как бы, ну, ни удовольствия, ничего абсолютно. Те, кому нравятся стримеры, ну, пожалуйста, пусть смотрят, как бы, ну, это не мой формат. Может быть, лет 5 я там зависал и на Твиче, и мог какие-то там нарезки пересмотреть, но не сейчас. Вообще не мое. А какой ваш любимый мем в интернете? Слушайте, Который ну прям... давайте, ну вот сейчас, наверное, ну вот я готов себе просто на лбу Six Seven просто нахуярить. А со Свинленда вам какой мем нравится? Блин, со свинки, наверное, нету ничего. Были какие-то Нет, такие ничего. рафляные моменты, допустим, со второго-третьего сезона, но что прям это был какой-то мем, тяжело, наверное, сказать. А которые Наверное, нету. связаны с вами? Вот в галерее, например, висят арты с вашими фразами. Ну, это просто забавно. Для меня не считается что-то мемным. Это там народ уже любит форсить в какой-то степени. Я просто нашел мемную картинку в интернете тоже и решил такой, ну-ка, ебану-ка я эту пасту сначала в чат, потом народ решил это перестроить, потом это где-то стало в чатах других разлетаться. Ну, короче, люди сами создали на этой почве мемасик. Так уж просто рафлянку вкинул. Какие вы соцсети, кроме своего ТГ-канала технического? Нет, вообще не веду никакие, и то, честно говоря, и ТГ-то я в последнее время перестал вести, по большей части я там информацию на форуме пощу, вот. Я никогда не был фанатом соцсетей. У меня был в какое-то время, допустим, тот же самый Инстаграм, но я все поудалял, все позакрывал. В какой-то момент времени я просто понял, что не хочу быть вообще отсвечиваться где-либо, поэтому у меня Мгм. везде все закрыто, нигде никто ничего не знает. Не люблю афишировать ни свою жизнь, ни свою деятельность, ничего абсолютно. Чем вас вообще заинтересовал Майнкрафт? Крафт меня заинтересовал, скажем так, еще в детстве. В нем просто была серверная часть. Я не знаю почему, но как-то в детстве мне это прижилась очень игра. Как сейчас помню, когда я это первый раз поставил на компьютер, тогда это было через 30 сайтов. Еще тогда был пиратский лаунчер, просто супер древний. Потом я узнал про, что под сервер можно делать всякие разные плагины, то бишь добавлять какие-то свои штуки. Ну и все, и оно как-то так прижилось, и я, называется, из кубача не выходил, я только в нем развивался. Смотрел серверную часть, смотрел модовую часть, смотрел что-то еще, что можно делать, ну и все, и вот по сей день, называется, нахожусь здесь. Какой ваш путь программиста? Вот вы рассказали, что вам в школе нравилось, а как вы все-таки решили пойти по пути программиста? Мне понравилось то, что ты буквально пишешь свою программу, и ты получаешь результат такой, которого ты, условно говоря, заложил, то бишь ты можешь абсолютно создавать все, что угодно в рамках программирования, условно говоря, или языка. И начиналось это все с обычных, допустим, калькуляторов, потом какие-то там программы, потом какие-то там скрипты, и можно на этом много чего абсолютно делать. По сути, это такой же иностранный язык, просто единственное, что пишу только для компьютера, чтобы он воспринимал эту программу. Степей, скажем так, в программировании очень много. Это как может быть и разработка игр, геймдев, это может быть и фронтенд, то, что видят все люди на сайте, условно говоря. Это и бэкэнд часть, которая высоконагруженная, условно говоря, то, что у нас все обрабатывается. В общем-то говоря, направлений там очень много. И вы, получается, направление выбрали работу с серверами. Как вы дошли до этого? Ну, у меня на работе немножко другая специальность. Я все-таки, скажем так, занимаюсь бэкэнд-частью высоконагруженной. Сервер у меня чисто как вторая просто, вот, ну, некое хобби, потому что на сервере проще работать с той точки зрения, что когда делается что-то под клиент, это обязательно модификации, это постоянные перезагрузки и так далее. Под сервер все-таки проще, потому что ты делаешь это на сервере, и человеку ничего не надо, условно говоря, загружать, подгружать, обновлять и так далее. То бишь ты просто поменял на сервере, перезагрузил его, и как бы все хорошо работает. То бишь это проще и быстрее.
Но тут есть немножко другой нюанс, это ограниченность самого сервера. Игра, к сожалению, устроена так, что далеко не все вещи можно сделать только на сервере, поэтому сейчас, допустим, в текущих реалиях 2026 года все равно приходится делать что-то под клиент и связывать это друг с другом. Как вот, например, у нас сейчас есть один мод и другой мод. Какие у вас были самые сложные моменты при работе с серверами? На самом-то деле всегда самые большие проблемы всплывают, когда неожиданно серверу становится плохо, начинают все жутко лагать, тормозить, и приходится искать, называется, проблемные места, где что могло возникнуть, где какая нагрузка происходит в моменте, Мгм. что серверу становится плохо. Потом пока найдешь, пока исправишь, если, конечно, исправишь. Очень много проблемных моментов есть в серверной части, кто бы что ни говорил, там, что она там супер простая. Нет, на самом-то деле там, Мгм. я не знаю, там у человека, может быть, пинг просто по приколу вырос, а может быть и не по приколу вырос. Может быть, сейчас сервер начинает там ТПС падать там до единицы, условно говоря. Нужно найти эту причину. Я не знаю, диск может просто не успевать обрабатывать данные. Может быть, соединение просто не успевает обрабатываться. Короче, там много проблемных мест, где нужно все смотреть, проверять, где чё куда. Столько проблем, у вас было желание вообще бросить программирование, не знаю, пойти работать поваром? На самом-то деле нет. Были моменты, когда я ловил и выгорание, что и с основной работы, допустим, что и со свинки, потому что свинка уже не один сезон идет. И хотелось, да, честно говоря, просто опустить руки, все бросить и сказать: идите нахуй, не хочу ничего делать. Но все равно как-то внутри меня желание дальше двигаться, оно все равно присутствовало, никогда не угасало. Оно могло просто притупляться в моменте из-за там усталости или еще каких-то причин, Мгм. но все равно как бы продолжал двигаться дальше. Как бы сменить профессию у меня мысли никогда не было абсолютно. По Свинленду, если перейти к ивентам, вот какой ивент вам больше всего понравился? Честно говоря, я признаюсь, я за ивентами практически не следил. Я плюс-минус афишу так поглядывал иногда, но никогда на них не присутствовал. Мне тяжело либо как-либо сказать, какой там ивент самый выдающийся. А вот что-то на уровне серверных событий, например, открытие Энда, 14 февраля. Ну, скажем так, открытие Энда тогда немножко сумбурным выдалось. Точнее, я попытался повторить третий сезон тогда, что у нас был видоизмененный дракон, но тогда просто количество людей позволяло всем поучаствовать. В этот раз пришлось немножко подойти совсем другим путем. Это вот как раз-таки ключи, разломы, мобы, там тоже Мгм. были проблемы, тоже были баги, условно говоря. Люди там начинали сходить с ума. В принципе, это все прошло более-менее, за исключением того, что в моменте просто сервер подвис и всех просто выкинуло, и большинство людей просто умерло, но так в целом все более-менее нормально прошло. Вот 14 февраля, тогда мы тогда просто решили попробовать что-то новое, не ограничиваться, условно говоря, только там какими-то супер ванильными механиками или там около них, а разнообразить и просто пощупать энд. Во-первых, М. потому что это пустая территория, а во-вторых, просто добавить тех же квестов, того же торговца, просто чего-то нового, просто для эксперимента, посмотреть, как это будет смотреться на сервере, понравится это игрокам, не понравится это игрокам. Это такая, Мгм. скажем, экспериментальная часть была для будущего. А вот что самое сложное было для реализации серверных моментов? Самое тяжелое, наверное, это просто протестировать, что точно все работает, что ничего в моменте не сломается, не будет ошибок, не там, я не знаю, сервер не упадет, не крашнется. Это, наверное, самое тяжелое всегда, потому что когда, допустим, проверяешь один или там с кем-то проверяешь, что как бы ты покрываешь большую часть проблемных моментов, но все равно бывают такие ситуации исключительные, когда там, я не знаю, человек пошел, что-нибудь сделал, понатыкал, и это резко вдруг сломалось. Это, наверное, самое тяжелое. Там были проблемные места, что когда проверяешь это один или несколько людьми, то как бы все работает. А когда происходит наплыв и нагрузка совсем возрастает, то сценарий работы, допустим, тех же плагинов, он уже совсем может немножко по-другому начать двигаться, и из-за чего могут возникать какие-то проблемные места. Поэтому, да, тестирование, конечно, остается самой тяжелой вещью. Какой сезон вам понравился больше всего за все сезоны Свинленда? Для меня самый лучший сезон это все равно остается второй, потому что тогда, во-первых, тогда Антона смотрел очень
мало людей, тогда и мы Мгм. игроков-то, в принципе, всех знали, и постоянно бегали друг к другу, занимались какой-то разной штукой, там кого-нибудь там взрывали, ругались с кем-нибудь, троллили кого-нибудь. В общем-то говоря, было супер классно, было просто вот одно комьюнити, и как бы все двигались от этого. Мгм. Я еще тогда, как игрок, в принципе, двигался. Да, у меня были, конечно, полномочия, там права и так далее. И иногда я подключался как администратор, но в основном я тоже играл как обычный игрок. А сейчас такого нету. А самое теплое воспоминание со Свинленда, вот что вам приходит в голову? Ну, наверное, опять же, второй сезон. Просто с него достаточно много воспоминаний осталось в голове, Вот вы потому можете что какое-нибудь конкретное вспомнить, например? Да, мы на втором сезоне очень часто просто приходили в какой-то из городов, например, та же самая Свиница, это город Антона первый, Мгм. садились у костра все вместе и там рассказывали друг другу разные истории, где у кого как жизнь идет, кто где как работает, кто где как учится. Был еще такой игрок, как под ником Colored Sign. Он еще мог на гитаре сыграть в этот момент. То бишь было супер лампово, супер приятно находиться в то время. Вы сказали про Свинницу, а вот если бы вы сейчас бы на сервере были бы обычным игроком, в каком городе вы бы жили? Я жил бы в Бобруйске, потому что город Бобруйск существует еще со второго сезона. Он существует и на втором, и на третьем, и он так-то существует и на четвертом. И как бы я являюсь его главой. На этом сезоне мы перестали как-либо афишироваться, перестали кого-либо набирать в принципе. В общем-то говоря, ушли полностью в закрытую часть, и как бы и все. На этом мы решили, что проще изолироваться от общей массы, потому что так проще, так меньше вопросов, никто не знает, никто не говорит, никто не обсуждает, поэтому так проще. А получается, сейчас есть люди на Свинленде, с которыми вы чаще всего общаетесь, ваши друзья? Мои-то друзья, мы с ними там в Дискорде в любом случае общаемся там каждый день, а так на сервере таких нет. Я просто в какой-то момент времени решил, что чревато это все может кончиться, поэтому я решил просто полностью изолироваться, скажем так, от общества, отойти от всяких там разных разговоров и просто там по спавну побегать, если ко мне там подойдут, что-то поспрашивать, там я поотвечаю. Но в остальном, как бы, нет, там, скажем так, сижу в своей закрытой компании и все. И вот такой офф-топ вопрос, мне кажется, многим будет интересно. Сколько у вас вообще аров на счету в банке на сервере? У меня на обоих счетах по миллиону. Ну, у меня же команда есть, и я просто себе выдал команду и все. Как долго и сколько сил вы в целом вложили в масштабное обновление сервера, которое вот скоро будет? Достаточно много, потому что изначально идея об обновлении была поднята еще мною в начале года, но я тогда засомневался и решил, что как будто бы нет смысла во всем этом. Но потом все равно я понял, что мы сейчас приближаемся к лету, скорее всего, подлетят новые игроки, плюс благодаря обновлению можно сделать будет какие-то дополнительные вещи, которые также поднимут актив и, в принципе, желание у игроков дальше двигаться, играть там, что-то собирать. Сил было вложено достаточно много, то есть и работа, в принципе, по сей день продолжается, что я там прихожу после работы, что-то делаю, потом на выходных сижу, что-то делаю. То есть обновление будет большим, с большим количеством исправлений, добавятся новые вещи, которых, в принципе, никогда не было, чисто на пробу, потому Мгм. что двигать все равно сервер надо. Да, конечно, хотелось бы делать это все намного быстрее и лучше и качественнее, но называется имеем, что имеем. И я думаю, что с этим обновлением покроем большую часть тех вещей, которые, в принципе, должны были выйти раньше, и, в принципе, допилим все до хорошего состояния, все. А откуда вы берете идеи для обновлений? Вот в чем вдохновляетесь? Я могу просто сидеть и думать над тем, чтобы поменять, чтобы сделать. Может быть, у меня какие-то идеи появятся. Потом я могу там со своими кентиками посидеть в Дискорде, пообсуждать, поспрашивать их, а чё, как вы смотрите на это, и они могут, допустим, мою идею раздуть, разукрасить и так далее. Мгм. Сейчас, в принципе, какие-то идеи, новые вещи там появляются благодаря там еще нескольким людям. Также могут там посидеть, подумать и сказать, со стороны, допустим, игрока, как это будет лучше.
допустим, это стоит добавлять, это не стоит добавлять. Вот. И как бы там по совокупности всех этих вещей там как бы формируется одна общая идея, и дальше уже там принимается в реализацию. Мгм. Ранее было так, что по большей части какие-то вещи придумал полностью я, потому что тогда я немножко был погружен в игровой процесс и плюс-минус понимал, где как происходит. И от этого немножко проще было. Сейчас мне все равно как бы нужно мнение альтернативное для того, чтобы собрать общую картину, потому что я могу видеть сервер и какие-то новые вещи так, а другие люди могут совсем иначе воспринимать это, поэтому общий консенсус нужен ко всему к этому. А какой проект вам понравилось больше всего делать? Вот из обновлений для сервера таких? Таких, наверное, нет, потому что это в любом случае это работает, надо Мгм. сидеть, думать, где чё куда, как правильно все это сделать, чтобы это ничего не тормозило, не лагало, чтобы это все М. работало правильно, чтобы это было понятно по игрокам. Поэтому это как обычная вот классическая работа, и оно не так, что прям, блин, как классно, круто. Такого, наверное, нет. У нас, получается, президент Антон Татыржа. Сложно ли вам с ним работать? Да нет, по большей части техническая часть как бы висит полностью на мне, и как бы я двигаюсь, и так как большую часть времени провожу на сервере как бы я понимаю, где чё, куда, зачем и почему. С Антоном-то я знаком уже давно. Раньше у нас были спорные моменты на там втором-третьем сезоне относительно каких-то вещей, но как-то потом мы немножко устаканились в этом плане, и все стало в разы проще. Если там у Антона возникают какие-то вопросы относительно сервера или, допустим, там что-то нужно добавить, то как бы да, мы там с ним разговариваем. В основном там как бы я двигаюсь самостоятельно, потому что как бы, ну, Антон в этом плане доверяет мне и понимает, что, допустим, завтра сервер не взорвется, не улетит и не будет полной анархии. Все равно будет все работать как надо. Есть ли у вас другие проекты, вот кроме вашей работы основной и Свинленда? Не-не-не, у меня ничего нету. У меня просто столько времени нет. А даже если было бы время, допустим, еще чему-то уделять, то я бы, наверное, просто отдыхал бы. Спал, ел и спал. Мгм. Все. И вот у нас скоро, получается, обновление идет. Вы выкладывали ролик на тему Энда. Вы можете дать какой-нибудь, например, маленький инсайт под серверу, что игроков ждет? Ну, на самом-то деле, в видосике там были показаны некоторые вещи, и, допустим, тот же житель в виде NPC, который разговаривает с тобой прямо на экране, что-то-то будет. Ничего конкретного говорить не хочу. Можете какой-нибудь дать совет вот от себя, какой бы вы дали себе в прошлом? Я бы, наверное, себе в прошлом сказал бы беречь здоровье свое. Да, потому что сейчас я, скажем так, в долг играю со своим здоровьем, поэтому не есть хорошо. Ну и так, в принципе, для всех, что лучше заботиться о себе, о своем здоровье, потому что потом со временем могут возникнуть различные проблемы, которые, дай бог, если получится исправить.